Я вже згадував сьогодні, що у всьому світі відзначається сьогодні день дітей хворих на рак, і в зв'язку з цим ми запросили е, досить одну відому особистість. Хто це дізнаєтеся вже за мить? Сьогодні у нас в гостях Віталіна Сич і також її мама Ольга. Доброго ранку вам. Доброго, доброго. Дякуємо, дякую, що ви до нас завітали. Я хочу зразу сказати нашим глядачам, що це мої хороші друзі. І в якійсь мірі ми разом проходили ось той шлях шлях до сьогодні, який був досить складний, напевно, для вашої сім'ї, для Віталіни. Розкажіть, як взагалі все починалося і в чому була взагалі проблема? Ну починалось для нас. Неожиданно, потому что э, Виталина практически не болела какими-то хроническими болезнями. Раньше так? Да, угу. только детские болезни, вот, с которыми мы справлялись. А в тринадцатом году э, ее начала беспокоить боль в ухе. Мы лечили... Четыре месяца в лор отделении, и потом врачи просто развели руками и сказали, что они уже не справляются. Ликуем, а да, не и направили нас к профессору. Когда mm -hmm. мы попали э, во взрослое отделение лор к профессору Кищуку, э, глядя на КТ, э, он сказал, что там уже большое разрушение, что нужно лечить, что-то делать. И на следующий же день назначил операцию. Это угу. было 21 ноября 2013 года. И э, во время этой операции э, он остановил ее и сообщил нам ту весть, которая первый раз э, заставила меня упасть в обморок, потому что он угу. сказал, что там рак. Угу. Для меня это был приговор. Равносильно рак равно смерть. Сколько руки было Виталине? В Виталине было 10 лет. 10 роков. Ну, 11 уже, угу. вообще, 11 лет. Угу. И что э, далее, да. Еще дальше, дали. конечно, мы сразу же, и до этого мы жизнь живем с Богом, верующие люди, угу. обращаемся к Нему. В этот момент, например, я осознала, что мой самый лучший друг, и я к Нему могу только с этой угу. проблемой обратиться. Вот. Ви потім вирішили, ви, ви зверталися ще до якихось лікарів, ви почали якесь лікування. Спочатку ми пройшли операцію, після операції направили на гістологію цю ткань і отримали три діагнози. Три різних діагнози, три які не зрозуміли, які з них правильні, так? Да, так, і тому ми намагалися визначити, що ж у дитинка. определенный у нас был страх по отношению к лечению, недоверие. Вот. А за это время опухоль росла, потому что где-то у нас была такая мифи... Надежда, что все это неправда. Ну, так. Вот так. мы пытались какими-то альтернативными методами лечить, но опухоль росла. И не Это результате... было хоть, даже было видно до Да, досить оно, было видно можно уже. сказать, что я год измеряла сантиметром объем головы mm -hmm. и боролась за каждый миллиметр давая какие-то препараты лекарства вот и просто видно было что неумолимо она растет и с этим ничего нельзя сделать uh -huh. вот э, я еще скажу что бог дал настолько мужество ребенку что когда мне было тяжело она меня могла под, подбодрить ну, uh -huh. Аталина, как ты проживала да. Важко було в той час, звичайно. Вона і це біль... була. Це була біль дуже велика, наскільки я знаю. Періодично такі сильні болі приходили, не, і не. дуже складно, дуже складно, і все ж таки, ви вирішили. Ну було прийнято рішення, наскільки я знаю, все ж таки їхати в Ізраїль лікуватися, хоча грошей не було. просто э, вопрос с израилем у нас стоял еще только когда нам поставили диагноз мы естественно решили ну, посмотреть информацию uh -huh. и когда мы увидели насколько это дорогое лечение вот я могу сказать что я верила что бог может исцелить просто так uh -huh. через простые средства но я не не могла себе представить что можно собрать такую сумму большую денег Сколько и поехать. 150 тысяч долларов на то, чтобы вылечить ребенка. У нас таких денег не было, у нас и меньше денег не было. И когда вот, в принципе, нам поставили еще на первой операции диагноз, я помню, что у меня такое желание было пойти к профессору. И вот я шла по коридору и думаю, я сейчас пройду, я ему все расскажу, он мне ответит, и все станет на свои места, все будет хорошо. И мне надо было спуститься по ступенькам э, к его кабинету, и здесь мысль такая в голове: кому ты идешь, кого ты хочешь спросить, человека, что он тебе скажет? И я говорю: да, господи, я поняла. Я повернулась, и там холл в больнице был, и прямо возле тех стульчиков я стала на колени и обратилась с такой молитвой, я говорю: господи, э, у меня всегда было ну, ты всегда давал угу. на жизнь, нам хватало еще и поделиться. А тут у меня ноль сил, ноль средств, ноль знаний, я ничего не могу. Абсолютно. Пожалуйста, без силы. да. Пожалуйста, помоги нам, поведи нас. Угу. Вот, и после этого начался путь с Богом. И вот э, этот путь довольно долгий был, но я могу сказать, что на этом пути Бог никогда нас не оставлял. И мы всегда видели Его благословение в малом и в большом. Угу. Нам было за что благодарить. Так стало, что взагалі, про Виталину узнали ну, люди по всему свету, наверное, так? С каких стран до Вас кошты? А, ну Это тоже чудо, потому... Потому... потому что мы начали… как бы Это даже не мы начали собирать деньги, просто люди, которые видели вокруг нас уже состояние Виталины и наше. Угу. Потому что, например, на каком-то этапе <связывая> у меня руки опустились, потому что мы перепробовали, казалось бы, все, и нам ничего не помогло. Вот, а опухоль была уже достаточно больших размеров угу. и поражение тоже, ну, организма было большое, у нее постоянные боли. Вот, и когда, э, ну, такое люди видели, они предлагали помощь. И вот одним из таких людей были именно вы, Сергей. Слава Богу. Да, слава Богу, потому что именно вы за нами ходили целый месяц, чтобы мы, чтобы я дала документы и оформить открыть сайт. Я опять же повторю, что я не верила, что такое возможно. Потому что я понимала, что просьб много, и каждый ребенок ценный, и мой не особенный. А простой такой же ребенок. Но когда я видела, как наполняется это сад деньгами, у меня слезы текли, потому что мне было все равно, сколько там, 5 гривен или 1000 гривен. Просто я видела неравнодушных людей, которые откликнулись на мою беду, которых я, возможно, вообще ну, никогда не увижу, не узнаю. Но им стала не безразлична моя дочь и моя беда. Вот. И для меня эти люди герои герои веры, потому что они не зная результатов, не зная куда они дают, ну угу. они жертвовали свои деньги и это принесло послание Полна сумма ведь сразу не забиралась. Нет, сумма собиралась по частям. Бог тоже провел... Я... А вы уже начали лекуваться э, и поступово, поступово грузиться? Мы начали, начали собирать деньги, и пошел кризис в ее состоянии, произошел кризис. Мы попали в больницу. Еще хочу сказать один опыт. Как Господь. Господь говорил с нами, утешая нас через разные ну, средства, через людей, через сны, которые он другим людям ну, uh -huh. давал. Но для меня важно было Слово Божье. Я боялась полагаться на человека. Uh -huh. Я опиралась на Слово Божье. Я искала там ответы. И однажды, за три месяца до того, как вот мы улетели уже в Израиль, читая Библию, я открыла книгу Ева и прочитала там текст: Господь спасет бедного от беды его, и в угнетении откроет ухо. Угу. До этого я читала книгу Ева, но именно здесь вот как бы стал таким этот текст да, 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 особенным стал. Вот я поняла, что Бог Бог сам его вкладывает угу. вот в мое сердце, и еще ничего не произошло еще была опухоль, еще была боль, но я знала, что Господь спасет нас и что Он откроет ухо, потому что после первой операции через месяц у Виталины пропал слух на ухо, угу. ну, где была операция, и мы пытались вернуть тоже, ну каждый день проверяли, или она слышит, практически каждый угу. день. Потом уже разочаровались и не трогали, вот и все меньше, меньше, меньше до того, что она вообще перестала слышать на это ухо. Когда мы попали в больницу, вот кризис пошел у нас в здоровье, и сайт стал наполняться деньгами, мы еще не знали планов дальнейших, что будет. Мы попадаем в больницу, и там были... Э Тяжелые для нас условия: физические, моральные, Это психологические. Тут... Это еще здесь Читут на Украине. Угу. Это был город Житомир. Онкологическое отделение. Очень было тяжело. И именно в этом месте, там, где было угнетение, угу. однажды вечером там была палата просто много детей, мы уже легли спать, вот, и чтобы никого не тревожить. Я механически обратилась к Виталине шепотом. Угу. Когда мне она ответила, я а не поверила. На, на, на она не слышала, это. она лежала на здоровом ухе. Угу. А больным повернуто было. Я не поверила. Но я не стала ничего говорить. На следующее утро я ей говорю, Виточка, давай проверим. И мы уже были в отдель, ну, в другой палате угу. нас перевели на утро. Мы там только вдвоем были. Я стала в проеме дверей, а Вита лежала на кровати. Достаточно большое расстояние. Я говорю, ты готова? Ну так вот, угу. как угу. она здоровым ухом слышала, она говорит, да. И вот она закрывает здоровое ухо, а я говорю, Вита, я тебя люблю. Угу. Она говорит, я тебя тоже. И я поняла, что если Господь еще не начинал с лечения, Огромная вже, вже опухоль, Угнетенное да, угу. обстоятельство. И Господь исполнил эту часть, угу. что никто не мог открыть. Угу. А вот там что-то произошло невидимое, что это ухо стало слышать шепот слышать. Я поняла, что если Бог исполнил эту часть. Він зробиться далі і сповніть другою, тому що вопрос, как раз уже вже лететь нам или не лететь в Израїд. Ви все ж таки полетіли, да. і е, сталося. Я певен, що це сталося чудо, тому що поступово до завершення лікування грошей все ж таки вистачило достатньо, і е, я так пам'ятаю, що так. там все більше, більше їх потрібно було. Ця сума постійно змінювалася, але все ж таки закінчилось лікування. Ви повернулися, як давно ви повернулися в Україну? Сколько часов, кстати, были в Израиле как давно вернулись Мы сюда? были 10 месяцев на лечении. Угу. По, по плану надо было 6 месяцев, планировалось, но из-за физического состояния виталины угу. пришлось задержаться на 10 месяцев. Да, за, это, за эти месяцы Господь, вот по нужде, только у нас э, возникала нужда в средствах, и мы трепетали, молились, Господь показывал. И вот таким образом, шаг за шагом, Он доказывал свою верность нам, свою угу. любовь. Совсем недавно Вы снова съездили в Израиль. Для чего? И какие были результаты? Это было уже обследование, поездки? чтобы ну, завершить лечение. Потому что 10 месяцев мы находились как бы, на амбулаторно-стационарном лечении, угу. а год, даже немножко больше, чем год… Мы находились на домашнем лечении, на поддерживающей uh -huh. химиотерапии, и вот нам нужно было в завершении сделать анализы, проверить состояние костного мозга. Я скажу, что когда мы вернулись, у нас был трепет, как жить, uh -huh. вот как адаптироваться. И я помню, что мы стали на колени с мужем, с детьми. И сказали, Господь, если Ты нас сюда привел, то помоги нам жить без страха, угу. просто жить. Так. Вот, и так мы жили год, а перед тем, как лететь в Израиль, у нас опять трепетные чувства и переживания. Ну так. Потому что, и мы молились, Боже, дай нам благую весть. Но, в принципе, мы понимали, что Бог... Он всегда ставит знак качества на том, что делает. Если угу. мы доверились ему, и если он нам ответил и показал через слово свою верность, он не бросает на полпути, угу. не доделав. Но мы люди со своей стороны остаемся людьми. Какой был результат поиска? Результат поистине? благая весть. Врач сказала после обследования, что Виталина здорова, слава Богу. Да, что у нее костный мозг чистый, что она может просто продолжать жить и радоваться. Слава Богу, слава Богу. Італіна. Насправді я хочу сказати, що за тебе раді просто ну не знаю тисячі людей по всьому світу, тому що свій час підключилося дуже багато людей для того, щоб дійсно врятувати, для того, щоб допомогти. Дякуємо тобі за цю <смі> благовістку і дякуємо Богу за те, що він е, працює над тобою. Е, я знаю, що ви навіть от зараз не з порожніми руками прийшли. Я так розумію, це тільки невеличка частка того, чим ви зараз займаєтесь. Я розумію, що ось цей досвід зцілення е, вас не залишив ну, взагалі байдужими до інших, так? Чим ви займаєтесь? Віталіна, може, ти скажеш пару слів? Е, ну, я ще в Ізраїлі, я вирішила. Коли я приїду, угу. я там зібрала небагато грошей, роблячи ці заколки. Заколки різні можна, я, я покажу да. нашим глядачам. Це такі простенькі, ніби заколочки, але вони зроблені своїми руками, власними, так? Ти сама це робила? І я вирішила, що я ці гроші Як всі. Пожертвую на волонтерство у нас в Україні угу. в онкологічних відділеннях. І приїхавши, я зразу хотіла піти туди, але я ще трошки почекала, угу. поки сама адаптуюся. І потім, взявши свою подружку, так. ми разом пішли і. Робили різні поробки з дітками і дарували їм радість і подарунки. Клас, молодець, слухай. Е, тобто, я так розумію, що, от кхм, спілкуючись з Олею, з, з тобою, я чую, що е, ви живете тепер для інших. Ви шукаєте, як допомогти тим, хто проходить, можливо, зараз той самий шлях, який пройшли ви. Ось і можливо пару слів хотіла сказати. Это действительно так еще в Израиле, видя просто отношение медперсонала к детям, угу. видя ту волонтерскую работу огромную, которую там проводят, мы увидели, что можно совершенно по-другому относиться к такому диагнозу. Угу. Э, слова врача нашего лечащего там вдохновили нас на жизнь, потому что когда мы прилетели в крайне тяжелом состоянии, она сказала, что 80 выздоровления зависит от позитивной атмосферы, uh -huh. и мы это на себе прочувствовали, потому что очень большое количество людей простых волонтеров, приходит и занимается, отвлекает uh -huh. детей от клоуны, тех, клоуны так клоуны мастера детям предлагается огромный спектр Що вони можуть вибрати навіть вплоть до того, що і жонглери приходять, і акробати приходять, і музиканти приходять. Такі ну там прям піри устраювають праздники прямо в У нас в Україні. Зараз на жаль, що до цього ми тільки йдемо. Я сподіваюся, що ми все ж таки дойдемо. Але ви буквально перед зйомкою. Оля, ти говорила мені про хлопчика, про якого ви переживаєте. А, и С, клуб, с этого мальчика началось наше служение, можно сказать, ну такое небольшое, угу. скромное, волонтерское, потому что именно он нас привел первый раз в онкологию, но ну, после того, угу. как мы прилетели. Это Костя Жерепкин. У него диагноз лимфома. Хочкина. Сколько он, э, Ему 10 лет. Угу. И он уже прошел большой этап здесь лечения. Практически химиотерапия, облучение. Но болезнь остается. Ему нужно дальше лечиться. Э, мы консультировались с врачом в Израиле. Она сказала, что его можно спасти, что его можно вылечить. Тут ведь не говорит, э, Ну, не то, что Отказались, но здесь есть нюансы uh -huh. и определенные трудности в их семье сейчас переживания. Вот. А значит, да, да. и нужна им помощь. Uh -huh. Вот я могу сказать так. Потому что не все так просто. Ну не всегда болезнь поддается, и uh -huh. нужно и обследование, и лечение uh -huh. более усиленное, вот, чтобы этого ребенка спасти. Uh -huh. поэтому мы сейчас за него молимся у нас есть такой молитвенный список где мы вносим всех детей которых узнаем вот с кем сталкиваемся я его назвала это как наш ковчег uh -huh. туда мы вписываем этих деток и молимся за исцеление за то чтобы господь так как нас провел uh -huh. чудесным путем чтобы этих деток тоже провел к исцелению и угу. поэтому вот костя, но ну, сейчас у нас это вопрос в нашей семье номер один, чтобы Бог ответил и открыл те двери, куда они бы могли обратиться. Потому что, знаете, очень тяжело. Одно дело, когда неизлечимая болезнь, и ты понимаешь, угу. что ну ничего не поможет. Другое дело, это я сама столкнулась. Когда мы прилетели в Израиль, у нас было 20 тысяч долларов. Ну, Сумма, с которой мы прилетели. И 150 тысяч Да, у нас было 20 тысяч долларов. И за неделю 17 ушло на диагностику. Угу. И когда нам поставили диагноз и сказали, мы можем вылечить. Але это надо внести 35 тысяч долларов. И Виталий говорит, мы улетаем. Я начала плакать, и я понимала, что я не могу встать с... угу. со стула, на котором я сидела, потому что мне некуда лететь. Я понимала, что она просто не выдержит даже психологический возврат uh -huh. обратно. И я молилась там и говорила, Боже, ты нас сюда привел, и я доверяю тебе. Я не знаю до сих пор, откуда нашлась та первая сумма взноса, uh -huh. но это было в течение пару часов. То есть он муж вернулся и сказал, мы остаемся. Я не спрашивала, почему. Я просто сказала, слава Богу, uh -huh. и все. Вот и поэтому я понимаю, что Господь готов дать каждому просящему по нужде. Просто иногда мы можем не доверять Богу и говорить, что мы уже не можем, у нас нету, что жертвовать. Но в Библии есть такой стих: "Давайте и дастся вам меры добрые, утрястенные, нагнетенные, отсыплят вам блоны ваши, и какой мерой вы меряете, такой вам отмерят. Еще одна э, сестра э, наша по вере, которая тоже перенесла рак, она такую фразу сказала, что ты сделаешь Богу на копейку, а Он отдает океанами. Uh -huh. Поэтому каждый даритель, вот я верю, этот список наших героев веры, которые спасли мою дочь, они обязательно будут благословены Богом. Uh -huh. І ніколи не потеряють. Я би хотіла, щоб їх було більше. Слава Богу, дійсно, це велике велике диво від Бога, і слава Богу, що він діє через інших людей, через тих людей, які е, не байдужі до чужого горя. Е, ну що ж, я хочу вам побажати тільки успіхів, здоров'я так далі. Продовжую, продовжуйте служити іншим, тому що е, дійсно я вірю, що Бог буде використовувати тебе, Віталіна, багато в таких великих справах для того, щоб не дарма він дав тобі життя, для того, щоб ти. Служила другим и помогала другим. Дякую, что были с нами. Друзі, я хочу сказати, нагадую, з нами була Віталіна Сич, її мама Ольга. А ми сьогодні говорили про те, як Бог дійсно через людей по різними методами, але стілює, стілює від навіть таких страшних хвороб, як рак. Якщо ви хотіли б допомогти цьому хлопчику, про якого ми сьогодні згадували, будь ласка, телефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20. Ми обов'язково дамо вам координати, яким чином ви можете пожертвувати кошти на допомогу цій дитині. Станьте героями віри навіть. вот ось таким методом. У нас зараз невеличка пауза, після якої ми повертаємося до вас.